Сзади мусорных баков лежит голубая ель. Я думаю, что она без головы и срубленная. Ветки подкрошили. Это вот им мешает, вот этим пивнушке, ганделике. Это им мешала елка. А чего? Чего? Чтобы мы больше ходили пить, этой, вот тут пьют постоянно. Она большая была, это вообще меня аж до слез жалко ее. Да нет, это вот этим мешает. И он, видите, рекламу закрывала. Все, дружище, вкусное пиво, живое пиво.